Кардицепс 1+1 эффект. Питает и восстанавливает энергетический состав клетки, снижает уровень жиров и сахара в крови, снижает кровяное давление, борется с различными опухолями, острой лейкемией, борется с последствиями облучения, предотвращает инсульт, старческое слабоумие, борется со старением, улучшает память и мыслительные способности, повышает активность, восстанавливает и поддерживает нормальное функционирование сердца, печени, легких и почек.